есть ситуация, какие задумываются да, уважения вашей комиссии с периода того, чтобы попередживать такие порушения, как обклеивание всеми целями, хламами и тому подобное. Все место у нас обклеено. Вы правильно говорите до момента. Это же делаете и вы в том числе. Я не имею конкретно вас как человека. Я говорю, мы протяжемся в гаражах. На сегодняшний день меня тоже это очень раздражает. Это неправильно. О том, что у нас все столбы... Все стены, сколько за час было складывано таких Постоянно эти протоколы постоянно составляются. Ну, главное, протокол для того, чтобы работал механизм протокола, необходимо вас задержать, когда вы клеите этот у вас, чтобы что был брит... Там конкретно вказаны телефоны. Вы слышите? Вы не слушаете то, что я говорю. На сегодняшний день у вас должен быть паспорт, на основании ваших документов может быть составлен этот протокол. Если на сегодняшний день при наличии у вас паспорта будет составлен протокол. Если документа этого не будет, некак составить, не имеем права даже составить этот протокол. Даже если я увидел о том, что вы клеите на столб или на стенку свой плакат, понимаете?